идут за деньги. Я хочу, чтобы вы подняли руки. Кто пришел сюда за деньги? Я говорю Руси. Мы сюда пришли совсем по другой причине. Потому что они нас достали. Потому что они хотят на нейтральное действие. Потому что они 24 сентября решили, что они будут издеваться над Россией неслыханное количество лет. А 4 декабря они всех кинули и украли у нас голоса. И сюда пришли люди, у кого есть достоинство, у кого есть совесть. Кто влиять на власть. Потому что самое главное, это влиять на власть, а не бороться за власть. Эти люди, это оппозиция, которая существует сегодня. Она борется за эту власть, будет так власть. Мало что может быть измениться. Только если мы, гражданское общество, начнем влиять на эту власть, мы можем поменять то, что происходит. А для этого должна быть партия, должно быть движение, которое может стать канцлером, может стать движением, которое каждый может сказать, это Путинский режим за последние годы отправил в тюрьмы 1500 моих братьев. Это больше, чем было отправлено за все годы правления Брежнева в тюрьмы диссидентов. Довольно статью 282, довольно антикоммунистское законодательство. Машина политических репрессий должна быть разрушена. Россия нуждается в свободных выборах. Но никакие выборы не могут быть свободными, пока не разрушится нацизм не пройдет. Не пройдет. Я еще раз хочу обратиться к органам внутренних дел, которые хорошо работали на Болотной площади, сегодня, похоже, вообще не хотят работать. Вот здесь небольшая группа горячих молодых людей немножко толкается. Товарищи генералы и полковники, наведите порядок. Вам за это платят зарплату налогоплательщики. Я хочу... Что же вы против народа-то агитируете полицию, а? Я предоставляю слово как раз таки